Как-то в полночь, в час угрюмый, полный тягостной думой, над старинными томами я склонялся в полусне. Грезам странным отдавался, вдруг неясный звук раздался, будто кто-то постучался в дверь ко мне. Это, верно, прошептал я, гость в полночной тишине, гость стучится в двери ко мне. Ясно помню. Ожидание, поздней осени рыдания и в камине очертания тускло тлеющих углей. О, как жаждал я рассвета, как я тщетно ждал ответа на страдания без привета, на вопрос о ней, о Леноре, что блистала ярче всех земных огней, осветили прежних дней, и завес пурпурных трепет издавал, как будто лепет, трепет, лепет, наполнявший темным чувством сердце мне. Непонятный страх смиряя, встал я с места, повторяя, это только гость, блуждая, постучался в дверь ко мне. Поздний гость приюта просит в полуночной тишине. Гость стучится в дверь ко мне. Подавив свои сомнения, победивший опасения, я сказал, не осудите замедление моего. Этой полночью ненастной я вздремнул, и стук неясный, слишком тих был стук неясный, и не слышал я его. Я не слышал. Тут раскрыл я дверь жилища моего, тьма, и больше ничего. Взор застыл во тьме стесненный, и стоял я изумленный, снам отдавшись, недоступным на земле ни для кого. Но, как прежде, ночь молчала, тьма души не отвечала. Лишь Ленора прозвучало имя солнца моего. Это я шепнул, и эхо повторило вновь его. Эхо, больше ничего. Вновь я в комнату вернулся, обернулся. Содрогнулся, стук раздался, но слышнее, чем звучал он до того. Верно, что-нибудь сломилось, что-нибудь пошевелилось. Там, за ставнями, забилось у окошка моего. Это ветер, усмиряя я трепет сердца моего. Ветер, больше ничего. Я толкнул окно с решеткой, тотчас важной походкой из-за ставня вышел ворон, гордый ворон старых дней. Не склонился он учтиво, но как лорд вошел спесиво и, взмахнув крылом лениво, в пышной важности своей, он взлетел на бюст паллады, что над дверью был моей. Он взлетел и сел над ней. От печали я очнулся и невольно усмехнулся, видя важность этой птицы, жившей долгие года. Твой хохол ощипен славно, и, глядишь ты, призабавно, я промолвил. Но скажи мне, в царстве тьмы, где ночь всегда, как ты звался, гордый ворон, там, где ночь царит всегда? Молвил ворон, никогда. Птица ясно отвечала, и хоть смысл было мало, и подивился я всем сердцем на ответ ее тогда. Да и кто не подивится, кто с такой мечтой сроднится, кто поверит, согласится, чтобы где-нибудь, когда, сел над дверью, говорящий без запинки, без труда, ворон с кличкой «Никогда».
и, взирая так сурово, лишь одно, — твердил он, — слово. Точно всю он душу вылил в этом слове. Никогда. И крылами не смахнул он, и пером не шевельнул он. Я шепнул. Друзья сокрылись, вот уж многие года. Завтра он меня покинет, как надежды навсегда. Ворон молвил: никогда. Услыхав ответ удачный, вздрогнул я в тревоге мрачной. Верно, был он, я подумал, у того, чья жизнь беда, у страдальца, чьи мучения возрастали, как течение рек весной, чье отречение от надежды навсегда в песня вылилась, а счастье, что погибнув навсегда, вновь не вспыхнет никогда. Но от скорби отдыхая, улыбаясь и вздыхая, кресло я свое придвинул против ворона тогда. И, склонясь на бархат нежный, я фантазии безбрежной отдался душой мятежной. Это ворон, ворон, да. Но о чем твердит зловещий этим черным никогда? Страшным криком никогда. Я сидел, догадок полный и задумчиво безмолвный. Взоры птицы жгли мне сердце, как огнистая звезда. И с печалью запоздалой, головой своей усталой, я прильнул к подушке алой. И подумал я тогда: я один на бархат алый, та, кого любил всегда, не прильнет уж никогда. Но постой, вокруг темнеет, и как будто кто-то веет, то с кадильницы небесной серафим пришел сюда. В миг неясное упоение я вскричал: прости, мучение, это Бог послал забвенье Алиноре навсегда. Пей, о, пей скорее забвенье Алиноре навсегда. Каркнул ворон: никогда. И вскричал я в скорби страстной: птица ты, иль дух ужасный, искусителем не послан, иль грозой прибит сюда. Ты пророк неустрашимый, в край печальный, нелюдимый, в край тоскою одержимый ты пришел ко мне сюда. О, скажи, найду ли я забвенье, я молю, скажи, когда? Каркнул ворон: никогда. Ты пророк, вскричал я вещий, птица ты и льду зловещий, этим небом, что над нами, Богом скрытым навсегда, заклинаю, умоляя, мне сказать в пределах рая, мне откроется ль святая, что средь ангелов всегда, та, которую Линорой в небесах зовут всегда. Каркнул ворон: никогда. И воскликнул я, вставая: прочь отсюда, птица злая, ты из царства тьмы и бури, уходи опять туда. Не хочу я лжи, позорной лжи, как эти перья черные, удались же, дух упорный, быть хочу я один всегда. Вынь свой жесткий клюв из сердца моего, где скорбь всегда. Каркнул ворон: никогда. И сидит, сидит зловещий ворон, черный ворон вещий, с бюста бледного Паллады не умчится никуда. Он глядит, уединенный, точно демон полусонный. Свет струится, тень ложится, на полу дрожит всегда. И душа моя из тени, что волнуется всегда, не восстанет
никогда.